Топ-10 способов соблазнить мужчину без слов. Часть 1. 1. Действия с волосами. Волосы как будто заряжены магией, а значит, действия с ними помогут вам немного поколдовать и очаровать объект вашего внимания. Это может быть легкое поглаживание волос, накручивание пряди на палец, легкое покачивание головой, которое заставляет ваши локоны игриво подпрыгивать. 2. Используйте взгляд. Взгляд – это самое мощное оружие в ситуациях, когда женщина молчит. Стоит придерживаться такой тактики, которая выглядит менее агрессивной и более располагающей. Легкие поглядывания, заинтересованный долгий и томный взгляд или игривое подмигивание. Выбор за вами. 3. Улыбайтесь, но правильно. Чувственные губы, которых чуть-чуть касается улыбка – самый надежный план покорения мужчины без слов.